Огромная площадь пожара, десятки пострадавших и многомиллионный ущерб. В Октябрьском районе Новосибирска устраняет последствия и выясняет обстоятельства масштабного ЧП. Моя коллега Мария Никитина узнала, что могло стать причиной серии взрывов на территории газовой автозаправочной станции и сколько человек получили ожоги. Пожар на автозаправочной станции «Еврогаз» начался около 6 вечера. Сначала раздался первый взрыв, спустя несколько минут самый мощный второй. Площадь возгорания составила 1500 квадратных метров. С огнем бойцы МЧС боролись до глубокой ночи. Ожоги получили двое спасателей. Всего в результате ЧП пострадало 33 человека, в том числе двое детей. Когда я увидел пожар, я думал, будет взрыв, но маленький. Но оказывается, мы отошли далеко, и взрыв дошел до нас. Мне было очень сильно горячо. Дядя мой упал, а брат закрыл нас. Семья 9-летнего Артура приехала в Новосибирск из Кемерово, чтобы купить машину. По роковому стечению обстоятельств место сделки находилось в непосредственной близости от эпицентра пожара. У мальчика ожогов немного, а вот его дядя и брат угодили в реанимацию. Состояние всех мы оцениваем как стабильно тяжелое. Пациенты выводятся из ожогового шока. Ожог дыхательных путей по результатам выполненного обследования исключен. Всего в областную больницу госпитализировали 17 человек. Других отпустили домой. 7 наиболее пострадавших пациентов находятся в реанимации. Остальные в профильном ожоговом отделении. Пациенты получают комплексную терапию. В настоящее время, вот сегодня будут выполнены перевязки. Будем оценивать площадь поражения, глубину поражения и контролировать проводимую терапию. Возможно, на этой неделе ряд пациентов будет выписан на амбулаторное долечивание по месту жительства. Пожару присвоили повышенный ранг сложности. На его ликвидации было задействовано больше сотни человек и 35 единиц спецтехники. Сотрудники СКР возбудили уголовное дело по факту оказания услуг, не отвечающих требованиям безопасности. Они уже определились с подозреваемыми. Задержаны директор и инженер газовой автозаправки. На месте происшествия сегодня работали следователи комитета и дознаватели МЧС. Специалисты рассматривают две вероятные причины пожара. Это неосторожное обращение с огнем и нарушение техники безопасности при сливе топлива в резервуар. Тем временем предприниматели, потерявшие в огне свой источник дохода, подсчитывают ущерб. Вблизи сгоревшей станции располагались СТО, пункт приема металлолома и обмена бытовых газовых баллонов, а также склады с одеждой и обувью и торговые помещения. Миллионов 6-7 минимум. То есть весь бизнес уничтожен? Руки, ноги, целая голова. Остальное прорвемся. Главное, живы. Главное, чтобы все остальные были здоровы. Прокуратура и Ростехнадзор проводят массовые проверки газовых автозаправок. Как минимум на 5 уже выявили нарушения. Чтобы предотвратить подобные происшествия, губернатор региона Андрей Травников на оперативном совещании дал несколько важных поручений. Сергей Николаевич Семко, просьба координировать работу всех надзорных органов для того, чтобы нам качественно и быстро, и по возможности с минимальными проблемами для добросовестного бизнеса эту работу провести. Кроме того, глава Новосибирской области распорядился поощрить отличившихся на тушении огнеборцев и призвал городские власти проанализировать обоснованность размещения опасных объектов внутри жилых кварталов. Мария Никитина, Евгений Павлов, Борис Гладких. Новости ОТС.